Все мы знаем, что статья проституция, она декриминализирована. За это они сажают в тюрьму. За это максимум дают штраф в размере 51 гривны. Но в этом случае он неоднозначен. Дело в том, что сейчас одной из девушек меняют статью сутенерства. Ей сейчас грозит 7 лет лишения свободы. Это, скажем не единичный случай в Украине, когда милиция, делая статистику, пытается поднять показатели раскрываемости преступлений. И сейчас если журналисты, если общественность не поднимется против незаконных действий работников милиции, то девушка, одна из присутствующих, может сесть до 7 лет в тюрьму. Что касается действий милиции, как их квалифицировать? Не секрет, что тут очень явно видны пытки, очень явно видно злоупотребление служебным положением, очень явно видны применения недозволенных методов следствия. То есть если действительно правосудие существится, и те заявления, которые девушки подали в прокуратуру, будут рассмотрены, и по ним будет принято верное решение, то милиционерам, которые издевались над девушками, будет санкция до 8 лет лишения свободы. К сожалению, в нашей судебной системе очень сложно доказать подобные действия, но у нас тут очень уникальный случай. Есть три девушки, которые свидетельствуют об одном факте, в одном и том же месте. Их, их показания не путаются, они четко понимают, где, как, что происходило. Они знают четко, кто был сутенер, они знают лицо работников милиции, они четко дают показания, кто действительно виноват в том, чем они занимаются. Но сейчас дело уже передано в суд, и мы в ближайшее время будет судебное заседание. На суде мы будем оставить позицию в том, что одна из участниц здесь присутствующих только занималась проституцией, и эта деятельность в Украине не подлежит криминальной ответственности. Дякую, Дениса. Отже, не залишилося осторонь не лише юристи міжнародні организации Єдина в Україні всеукраїнська організація, которая представляет интересы дівчат з бізнесу, яка називається Всеукраїнська Ліга Ліга Лайф, також стала на захист цих дівчат. На жаль, керівник цієї організації не може взяти сьогодні участь і бути присутньою в цій залі, але вона надіслала нам спеціальне звернення. Вона зараз перебуває у Берліні і надіслала нам відеозвернення. Це директор Всеукраїнської ліги Ліга Лайф Олена Цукерман. Будь ласка, я прошу три хвилини уваги на екран.